Душа моя затосковала ночью, а я любил изорванную в клочья, исхлестанную ветром темноту и звезды, брежущие на лету. Над мокрыми сентябрьскими садами, как бабочки с незрячими глазами, и на цыганской масляной реке шатучий мост, и женщину в платке, спадавшим с плеч над медленной водою, и эти руки, как перед бедою. И кажется, она была жива, жива, как прежде, но ее слова из влажных эль теперь не означали ни счастья, ни желаний, ни печали. И больше мысль не связывала их, как повелось на свете у живых. Слова горели, как под ветром свечи, и гасли, словно ей легло на плечи все горе всех времен. Мы рядом шли, но этой горькой, как полынь земли, она уже стопами не касалась, и мне живою больше не касалась. Когда-то имя было у нее, сентябрьский ветер, и ко мне в жилье врывается, то лязгает замками, то волосы мне трогает руками.